Цей день можна сміливо вважати днем появи радіо. Адже саме нині 117 років тому російський фізик Олександр Попов провів перший сеанс радіозв'язку. Відтоді радіо слухають, люблять і навіть складають про нього анекдоти. Які з них вподобали і пам'ятають українці, зараз і дізнаємося. Звонок на радіо. Здравствуйте. Я нашел кейс с миллионом долларов и паспортом на имя Пупкина Василия Васильевича. И что, хотите поблагодарить и вернуть ему деньги? Нет. Хочу, чтобы вы поставили ему хорошую песню. Едет блондинка в автомобиле, включает радио и ей говорят, вы слушаете Европа Плюс. Она такая думает, Откуда они все знают? Армянское радио спрашивает, чем отличается старый холостяк от молодого? Ответ. Молодой холостяк сначала наводит порядок в квартире, потом приглашает даму. Старый же наоборот, приглашает даму, чтобы она навела порядок. Поздравления на радио. Прошу поздравить мою любимую Танечку с днем рождения. Хочу пожелать ей всего-всего-всего-всего. И поставить ей песню Аркадия Укупника «Я на тебя никогда не женюсь». Армянское радио спрашивает, русалка – это женщина или рыба? Ну, после недолгой паузы радио отвечает, ну, это смотря чего больше хочется.